Черт. Внимательнее. Чтоб я сдох, Скайлер. Ты меня кадришь? Привет, Шон. Джулс. Нейлд. Поговорим потом. Сейчас нужна твоя машина. Хватит уже пустой болтовни. Веди уже гребаную тачку. Держитесь. Как в старые добрые времена, Скайлер. Нужно ловить момент. Ты давно в городе? На самом деле только что. Ничего себе, Скайлер. Они следуют за нами. Да они просто прикалываются. Эта фигня типа должна заводить? Не знаю, а получилось? Следи уже за чертовой дорогой. Они передадут по радио, чтобы перекрыли дорогу. Развернись и сможешь ускользнуть. Этому учат в пешонской школе? Преимущество высшего образования. Все англичанки такие сумасшедшие, как ты. Джулс, дай нам уединиться. С удовольствием, как только ты оторвешься от нацистов. Круто. Кто-нибудь хочет стаканчик на сон грядущий? Отлично. Я вся горю. К черту, не хочу быть третьим лишним. Отвези меня обратно в отель. Пошел спать. Keep the noise down, eh? Мне нужно отдохнуть. Пойдем проведу тебя через заднюю дверь. Я бы по-другому не хотела. Короткая ночная поездка так разгоняет кровь. Кроме, пожалуй, Маккаллена, 30-летней выдержки. Должно быть, Рождество настало. К счастью для меня и Джолса, ты вовремя спустилась по трубе. Рождество, говоришь? Думаю, я была плохой девочкой. Не сомневаюсь. Что произошло после той недели в Монако? Ты мне так и не написал. Ты не давала мне свой номер? Это не оправдание. Все еще ухлестываешь за сестренкой Джулса? Она скучновата, тебе не кажется? Не думаю, что я в ее вкусе. Но ты приехала на гонку? Ну что я могу сказать? У меня слабость к гонщикам. Объездила всю Европу, все трассы. Мама с папой в шоке, конечно. Круто, верно? I wouldn't know. Ну зачем это все? Девушка должна быть защищена. Расскажешь мне как-нибудь, откуда эти шрамы? Достаточно бесед для одной ночи.